Усім хочеться бути коханими і кохати, втім нерідко ми самі зраджуємо і стаємо зрадженими. Чому так відбувається? Говоримо сьогодні із психотерапевтом Яніною Лимаренко. Доброго ранку, Яніно. Доброго українська. Якщо вірити французькому письменникові Фредерикові Бегбекберу, то виходить, що кохання дійсно живе три роки. Чому так відбувається? Чому після такої позначки настає криза у стосунках? Ну, считается, что всему причиной именно биохимические перемены, которые происходят в головном мозге у каждого влюбленного человека. Как оказалось после исследований, что э, как раз за эти три года происходит э, уравновешивание всех процессов, вот, вот этот всплеск эмоций, какие-то переживания, романтика отношений, что-то такое новое. А когда все уравновешивается, устаканится, становится, ну, как бы, как обычно. Да, и тогда вот происходит вот такая вот вещь, что вот три года они такими могут быть яркими, интересными, а потом как-то вот чуть-чуть добавляется больше рутины. Вот есть такие выпадки, что когда кто-то в паре зраджует, так, то пара Жива, иначе а ничего и не сталося. Як вот, відбувається за рахунок чего відбувається ці подружні зради, чему людина решает идти налево, якщо так сказать? А, ну, если вообще посмотреть на психологию измены, да, это очень широкое понятие на самом-то деле. И если разбираться э, в каких-то вещах, которые происходят, то, вероятно, э, всегда следует идти от начала этих отношений. Да? Почему сложились эти отношения? Либо это были какие-то искренние чувства, либо там это был, допустим, брак по необходимости какой-то, либо это беременность была, или так, что решили родственники, что двум людям надо жить, либо Людям, которые устали от одиночества, они решили, что вот надо как-то создавать семью и жить вместе. И, конечно, в таких браках или в таких отношениях, даже если мы говорим о гражданском браке, то такой срок, он достаточно значимый, когда люди понимают, что ну, какие-то такие вопросы либо решены, да, допустим, с беременностью, что есть уже официальный папа у этого ребенка. Ну, вот как бы формальности соблюдены. Либо когда люди понимают, что уже нет каких-то объединяющих их вещей, которые вот были в самом начале этих отношений, то тогда одним из вариантов, почему может прекратиться отношение, это как раз и будет измена, как сигнал прекращения этих отношений. В других случаях то возможны другие варианты, когда за счет измены человек решает какие-то, допустим, свои личные проблемы. Допустим, это может быть такой вариант, что человек работает в каком-то коллективе, и там вот все хвастаются: у кого сколько любовниц, чем больше, тем лучше. Тогда человек, вот для повышения своего социального статуса, будучи зачастую неуверенным, в себе закомплексованным, он может принять такое решение. А это одна правда? из возможностей. А чи правда, что человеки и женки разные причины для зрады? Да это правда. Если мужчины чаще изменяют для того чтобы получить какие-то новые эмоции в сексуальных отношениях, допустим, то женщинам в отношении новых больше может хотеться каких-то ухаживаний, заботы, внимания, цветов, конфет и тогда это может быть вот такой вот которая причина, которая может подвигнуть. Но опять же это если не хватает каких-то вещей в тех отношениях, в которых они проживают. А як дізнатися, що людина зрадила? Це є якісь відбуваються зміни в поведінці, там можливо стає менш уважним уважнішим або навпаки відчуває відчуття провини, і там навпаки стає більш уважнішим? Можуть на це як дізнатися? Як це не парадоксально, на люди... Узнают уже постфактум. Но если с ними разговаривать и смотреть вот из сегодняшнего в прошлое, то они уже, когда узнав о факте измены, они начинают понимать некие поступки своей там, второй половины, какие-то вещи, они придают им какое-то уже другое значение, и они более открыто на это смотрят. Ну, например, муж часто ездит в командировку, и жену там, поскольку она там занята, допустим, маленькими детьми, их там мало-мало меньше, ее может мало в силу своей личной занятости этим вопросом, она может мало обращать внимание, что этих командировок стало как-то, ну, очень много, да, и тогда она может как бы не видеть, а что делать, если мы уже знаем, что зрада есть? Чи варто рятувати родину, чи краще тоді вже розійтись? Это очень по-разному. Это каждая пара решает по-своему. Почему? Потому что многие психологи и психотерапевты смотрят на фактор измены очень двойственно. С одной стороны, это может быть действительно сигналом, что любовь закончилась. Эти отношения обоим в принципе не нужны, тогда их лучше закончить. Но, допустим, человек не может сказать своей половине, что я не могу с тобой быть, я не хочу с тобой быть. Или там, допустим, вот заключенные там, браки по необходимости, да, когда человек все равно встречает свою любовь, да, то измена это может быть таким вот э, как сигналом, да, и тогда это одна история, но другая история, если человеку не хватает внимания либо мужчине, либо женщине в этих отношениях, и если э, пара такая сможет поговорить из-за чего это произошло и сигналом чего именно явилась измена, то тогда очень много шансов, что эти отношения выйдут на качественно новый уровень. И тогда это будет совсем другая вещь и совсем другие отношения. И тогда э, иногда бывает, что и с благодарностью смотрят, да, что эта измена позволила пересмотреть отношения. То -то, тут э, я, зрозум... так, я правильно сразумела, что с помогает помогают переродженные стосунки? Да, да, да. Угу. И тогда, если происходит вот таким вот образом, да, когда, допустим, чуть-чуть остыли там какие-то первые эмоции, когда это выяснилось, да, если пара все-таки понимает, что чувства остались, им есть почему быть вместе. То тогда з большою долі віратності та пара залишиться і буде жити далі, довго і Угу. Таке теж можливо. Зараз спостерігається така тенденція, що подружні зради доволі часто зустрічаються. А чи є можливо якийсь рецепт або професійна порада, як уникнути зради? какого-то такого волшебного волшебного рецепта, наверное, нету. Просто, наверное, будучи в отношениях, желательно, чтобы люди как-то общались, разговаривали, искали какие-то общие точки соприкосновения, проводили вместе время, там, чтобы у них были общие интересы, тогда намного меньше шансов, что человек пойдет вот за тем недостающим искать. Почему? Потому что есть такая очень хорошая психотерапевтическая фраза. В постели любовницы мужчина ищет то, что потерял в постели жены, угу. да, но если посмотреть на это выражение более широко, да, то есть человек ищет то, чего ему не хватает, если как бы это выровняется, да, и, или, допустим, это будет, возможно, сделано каким-то другим путем, тогда меньше там, ну, в, в, если это дело в отношениях именно. Дякую вам за таку цікаву я думаю змістовну розмову напередодні дня закоханих усім закоханим? Було цікаво дізнатися, як варто втримати свою другу половинку. Нагадаю, що сьогодні до нас у гості приходила психотерапевт Яніна Лимаренко. і Ми говорили про те, чому люди зраджують. Ви залишайтеся вірними не лише своїй другій половинці, але й програмі на часі ранок. І далі дивимося наступну рубрику.